Мі в іншій московській студії з на постукали не тільки пропагандисти, але й їхні гості, тобто путінські вояки, які заявили, що війна, яку розпочав бункерний, братовбивча, і навіть про рідних своїх згадали, і як вам, Це, це громадянська війна. А про русську інтелігенцію це особа історія. щасне. мене дві сестри в Дніпропетровській живуть. Я не знаю про. Правда... Что с ними? В 2014 году мы а перестали общаетесь? общаться. Как? Нет, вот. Вот. вот в 2014 году перестали как раз-таки общаться. А и все. Родные сестры. Двоюродные. Двоюродные, да. Это, и и двоюродные. Там моя тетка похоронена. Это трагедия огромная. Вот. Это, собственно. Очередная гражданская война. Да, это трагедия. Брату убийство. Да. Совершенно верно. Вот она, методычка Кремля у всей краси. Цикаво, А Сива Якая, такое же думка. Зимой все потише становится. Но СВО показало, что отсутствует полностью эти моменты все, что летом больше наступаем, зимой меньше. Нет, все одинаково, абсолютно. Да, это факт. Очень много дронов, конечно, у противника. Слишком много, больше, чем у нас. Намного. Просто десятки на одного человека. Вот один летит, бьет, второй добивает, третий смотрит. То есть, ну, это много объективно много у нас меньше в десятки раз, честно, что я говорить. Как, разумеется, такие відверті знания по телевизору россиянам не покажут, какие такие. До речи, вот таких видео в интернете хочешь греблю гати. Я вдова офицера старшего лейтенанта, была приглашена на концерт 6 марта на награждение. Награду нам не нам не дали. Когда нас пригласили в кабинет девушка по имени Кристина, которую я видела впервые, сказала такие слова. Масса общества не должна ну, как бы видеть грустные лица офицерских жен. Это же праздник. И тогда я не выдержала, сказала, что как так? Я жена погибшего офицера. Я не заслужила тоже, что ли, праздником что я одна воспитываю детей, на что ну, я заплакала и вышла. Вслед мне были сказаны слова плач, плачь». Мне это было очень неприятно. Хотелось бы, чтобы была справедливость. Але, звісно, ніхто їм не допоможе, бо просто треба було раніше з колін вставати і боротися проти кривавого путінського режиму. А тепер тільки й те можуть, що скиглити та жалітися на несправедливість. Бо давайте відверто справедливості на Росії ніколи не було і не буде. Як і перемоги Російської Федерації у цій війні, до речі, посіпаки Путіна це прекрасно розуміють, бо ж не даремно знову і знову повертаються до розмов про нелегітимність президента України Володимира Зеленського. Та навіть ділять владу в Україні, і Зеленський тепер збирається к Трампу. За чим витрагувати. витергович витерга приділю і своїм близьким. А можно я буду надсмотрщиком над, этой, над вот этим вашим имуществом? Примерно. Можно я вот тут организую, вот я буду здесь приглядывать за тем, что я вам продал. Можно я останусь вот здесь. Ну можно еще несколько семей со мной. Ну да. А Поэтому... можно на плантации украинских рабов, я буду главным. И вот! Пу пусть вот, вот. я тоже буду рабом. Но я буду главным рабом. Ну, еще несколько семей со мной. Можно ну, да. то, что я у вас не да, можно, да. можно я продолжу, продолжу вот, эти, вот этим управлять. И я вам напишите в комментариях, интересна ваша думка. Ну а я пока покажу еще одно видео, которое варте вашей уваги. И, до речи, не меньше. То что без комментариев, дивимося Макрон объявляет нам войну. При он говорит, Америка не может, Америка не хочет, мы не можем на нее рассчитывать, мы европейцы должны воевать. Дуды и все прочие говорят. Урсула фон дер Ляйн говорит мы должны начать гонку вооружений к 29-30 году, мы должны идти такого уровня, когда мы экономически и военно будем готовы к тому, чтобы уничтожить Россию. Вопрос. А че нам тогда ждать? Если у нас сейчас есть очевидное преимущество в стратегических ядерных вооружений, то почему мы должны ждать, пока Европа подготовится к тому, чтобы подняться с нами на сравнимый уровень? Почему тогда сейчас, исходя из этой логики, когда они впрямую говорят, что они ставят по-прежнему основной задачей нанесения стратегического поражения России и уничтожения России как государства и русского народа, почему мы должны в общем, мириться с их существованием? Я просто хочу понять логику. Почему мы не нанесем удар прямо сейчас по местам дислокации франко-британских ядерных сил?